та як працює медичне страхування сьогодні в Україні? Про це все ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. Вітайте в нашій студії Дмитра Мальцева, заступника директора інституту імунології та алергології. Доброго ранку, пане Дмитро, вітати вас у нашій студії. Для початку розкажіть, будь ласка, що таке медичне страхування в нас в Україні, яким воно має бути і яким воно є на практиці. Знаете, много очень разговоров есть, что такое медицинское страхование, хорошо это или плохо. Медицинское страхование – это гарантия вашей защиты от болезни, которая предоставляет или государство, или какой-то частный капитал. И это не хорошо и не плохо, потому что это не содержание, а только форма организации. Если мы говорим такие категории, как хорошо и плохо, то они касаются содержания. Как мы наполним эту страховку, вот это и будет ее качество. Тобто, есть То есть, есть определенные виды страхования? Конечно, а да. А какие виды? Можете рассказать? Есть обязательное страхование, которое гарантирует обычно государство. Оно защищает от травм и каких-то острых заболеваний, например, острых инфекционных заболеваний. И еще говорят, что это гарантированный уровень медицинской помощи. И есть добровольное страхование. Размер его может быть неограниченным, от какого-то небольшого перечня болезни до практически всех случаев эпизодов заболеваний. И этот пациент должен самостоятельно прийти к такому решению, осознанный выбор сделать. И естественно, что это определенные финансовые затраты со стороны пациента. То есть, обовязковое, державное страхование, оно и Обычно, да. Обычно, да. Это а, политика государства. Но есть, вот это только на какие-то такие... Ну, вот говорю, что в Украине... Безкоштовное, государственное лечение. Все-таки есть какие-то ограничения на это страхование ну, Это не совсем так. Например, у нас пациенты оплачивают же лекарства. Это значит, что уже медицинская все помощь таки. не безплатна А согласно страховке пациент будет получать э, все материалы, препараты бесплатно. Вот это вот отличие в том числе диагностика, консультации, все покрывает страховка, если это страховой случай входит в перечень услуг. А вот я, что вы покрывает, Это вы, когда подписываем, мы готовим этот договор? Понимаете, Медичный если говорить о гарантированной страховке, то это определяет государство законодательным актом. У нас пока такого нет акта в полной мере. И перечень отличается от того, какое решение примут депутаты, Насколько много услуг будет включено в закон? В одном государстве их меньше, в другом больше. Это зависит еще от благосостояния государства и о том, насколько она ценит здоровье своего населения, сколько она готова потратить денег из бюджета. А если мы говорим о добровольном страховании, то здесь уже больше выбирает пациент, что ему покарман. А по что же выбирают украинцы? Дело в том, что, судя по моему, моему опыту, люди плохо разбираются в страховки Дело в том, что страховая медицина, она требует от пациента очень сознательного выбора. Он должен очень хорошо разбираться в проблеме. Он должен сам читать страховой полис. Он должен сам разбираться в этих всех юридических аспектах. А наши люди, к сожалению, еще не имеют достаточного опыта. Они представляют себе, что если застрахованы, то это полная гарантия. А страховка – это все еще юридический документ, в котором есть перечень услуг. Если вы заболели заболеванием тем, которые не входят в перечень, то вы платите дважды. Первый раз вы платили за страховку. А теперь вы платите из своего кармана за лечение этой болезни, которая не входит в вашу страховку. И это э, причина многих конфликтов. Тобто, але найчастіше все ж таки українці страхуються від якихось великих е, ну, захворювань, на які в майбутньому могли б бути більші витрати, чи все ж таки на якісь дрібні хвороби? Це дуже хороший питання. Страховка нужна не для того, щоб вам дали безплатність аспірин, коли у вас влітка голова. Тому що спірін стоїть мало грошей і е, більшість людей знає, що при головні волі спірінку. Страховка нужна. чтобы вы были приобщены к инновационным, сложным методам диагностики и лечения, которые вы не можете себе позволить, которые вам не по карману. Например, лечение рассеянного склероза, месячное лечение, современное, эффективное, стоит от 10 до 15 тысяч гривен. Эти пациенты часто являются нетрудоспособными, не могут себе заработать. Как они могут обеспечить себе помощь? Большинство пациентов у нас в Украине не принимают базисной терапии. Но если бы они были застрахованы, то они бы могли это лечение принимать не затрачивая никаких средств, э, кроме того, кроме страховых взносов, которые гораздо ниже этого лечения. А можете сказать какие суммы? Ну, э, страховка продавец. зависит и размер суммы от того э, сколько услуг, это может быть 100 гривен, это может быть 1000 гривен в месяц, это а может быть еще больше в зависимости э, как вы застрахуетесь, что вам по кошельку. Но даже, я думаю, 100 гривен в месяц, если есть зарплаты по 800, по 900 гривен, это для наших людей очень большая сумма, не говоря о том, что страховка может даже быть выше, нежели зарплаты некоторых людей. Например, мы занимаемся иммунологией, иммунологическая помощь очень дорогая, тем не менее, иммунодефицитов великое множество, даже наследственных заболеваний великое множество, которые у нас очень плохо в Украине диагностируются. И страховки, к сожалению, Многие не включают иммуническую помощь, потому что это очень дорогостоящие элементы, и пациенты должны сами за него платить, и они часто делают выбор, исключают как бы, этот mm -hmm. пункт, чтобы строка была дешевая. А потом, когда они заболевают, или мы диагностируем такую болезнь, им приходится платить дважды получается что страховка не покрывает а надо бы как раз страховаться от заболеваний которые очень дорогостоящее лечение требуют потому что вы не сможете заплатить за них а вот страховка это тот парочка палочковый лучалочка тот вот толлазей который вам поможет получить самое современное лечение за Очень скромне ну суму, а от українці найчастіше е, відмовляються від страхування через те, що вони все ж таки їм за дорого, чи можливо вони не довіряють Україні, ну, цих страховим полісам? Можливо, все ж таки залишається ці, що часто все ж таки трапляються якісь такі випадки, що. Люди вкладають гроші і потім десь кудись в нас в державі. Можливо, люди все ж таки бояться просто. Понимаете, тут є, звісно, і ментальний аспект нове для нас, а нове завжди приймається з осторожністю, мабуть, це правильно. Во-вторых, ще мало чого інформації страховки. люди не понимают, что лучше страховаться не от простых заболеваний, которые недорого стоят лечения, оно понятно и ясно, а лучше страховаться от серьезных заболеваний, таких как иммунодефицита, таких как аутоиммунная болезнь, онкологическая патология, где нужно будет очень сложное и долгостоящее длительное лечение. Вот это вот есть как бы гарантия Самая главная гарантия, которую может дать страховка. Но наши страховые компании не всегда хотят работать с такими пациентами, поскольку, вы понимаете, если такой пациент возникает, то это очень большая финансовая нагрузка на страховую компанию, и ей надо иметь очень большие капиталы. Uh -huh. чтобы работать с такими так, то, проблема. Конено, э, очень маленький сегмент людей застрахован, поэтому страховые компании не являются гигантами такими мощными, которые могут оказывать эту помощь. Но если государствоенно будет страхха по страхованию, тогда эти гиганты появятся, и тогда такая помощь может оказываться. А какие программы медицинского страхования для детей? Чи можно начать, например, когда родится дитина, начать какие-то страховые внески для будущего? Чи это не Без проблем. Однаково? Застраховаться можно в любом возрасте, на любой срок, практически на любую сумму. Главное, чтобы страховая компания была согласна вас застраховать. Разная политика есть у компаний. у нас есть более 20 страховых компаний в Украине, хотя это небольшой сегмент рынка, они покрывают. Но это можно сделать, поэтому зависит от вашей, как сказать, информированности. Поэтому а просим. от як ви думаєте, коли в Україні модель страхування медичного буде подібною, чи прийде до такого, як яким є медичне страхування за кордоном, до прикладу в Європі чи в Америці? Я думаю, що це буде непростой путь, путь проби ошибок. Але, в принципі, якщо ми говоримо про ринкову економіку, то другого виходу немає, тому що ціни на лікування, на діагностику будуть виростати. Люди не смогут, даже если благосостояние их повысится, лечиться такие большие деньги и поэтому страхование это есть этот выход к которому мы тоже идем реально сейчас в украине очень много людей с тяжелыми заболеваниями которых можно вылечить это лечение не проходит нужно честно говорить сугубо из финансовых соображений потому что нет, нет таких денег а государство не может обеспечить все, лечение всех поэтому очень часто видим в телевидении и в интернете когда собирают сами пациенты деньги и это, я считаю, недопустимая практика для европейских стран, потому что этот человек мог бы быть застрахован, он мог совсем небольшие сравнительно взносы. И эту же трансплантацию костного мозга, например, этому ребенку можна було бы зробити по страховке, якщо б такі документи були оформлені. Але от за кордоном є така модель, що от, коли приїжджають українці, часто вони приїжджають, повертаються сюди лікуватися, тому що говорять, що немає в них страхівки, і по-іншому там взагалі дорого, дорого будь-що лікувати. Конечно. Можливо, нам варто було б до цього прийти, чи це то, чи це неможливо за рахунок того, що в нас низький рівень заробітних плат і усіх? Ну у нас та е, низка уровень зарплат. и низкие стоимость медицинских услуг. Это ведь правда? У Ривня, конечно. конечно. У нас и консультация врачей стоит гораздо дешевле на порядок. У нас и диагностические процедуры стоят гораздо дешевле. Например, иммунологические обследования. У нас в Украине институты иммунологии стоят в 2-3, некоторые даже в 10 раз дешевле, нежели аналогические, такими же методами в Европе. Тут много аспектов. Тут и оплата труда, и налогообложение и так далее, и тому подобное. Поэтому естественно, что меньше у людей заработки, но и меньше стоимость услуг. Например, операцию в Украине, хирургическое вмешательство, можно сделать нам в 2, в 3, в десять раз дешевле, чем такую же операцию за рубежом. Тут, понимаете, палка о двух концах. Uh -huh. Поэтому я бы не так скептически смотрел. А якщо українець він страхується, тут сплачує страхівку в Україні, але виїжджає на деякий термін за кордон на кілька місяців, і там стається якась травма. То наша страхівка там діє чинна, чи яким чином можна не первих. Якщо виїжджаєте в, в разі та страни, при Європейський Союз, то у вас э, буде ще одна страховка. Всі, хто виїжджав на оддих, знають це страховка. покрывает первую медицинскую помощь, и травмы она покрывает на определенную сумму, например, на 15 тысяч евро в среднем. Если у вас в контракте оговорено, что ваша страховая компания с Украины будет вам оплачивать медицинскую помощь за рубежом, это обязательно надо уточнять. То есть это такой пункт? Конечно. Конечно. Или требовать от страховика обсуждать, обсуждать вопрос, а сколько надо платить за страховку, если вы мне будете гарантировать помощь и за рубежом. То есть эти договора можно индивидуально составлять. Если страховая компания согласна, можете индивидуально внести этот пункт. Вот опять же вопрос о том, что пациент должен быть более сознательным, он должен больше времени тратить на обсуждение этих вопросов. Он больше должен вникать в проблему. Это как бы переносится много проблем на его плечи, но он становится сам скульптором, как сказать, своей судьбы, своего здоровья. Если грамотно подойти, то можно сделать себе такую страховку, которая более-менее будет гарантировать приобщенных современным методами лечения. Дякую дуже. На жаль, час интервью підбігає до конца. Дякую дуже за розмову. И на сам кінець побажання ранкові нашим глядачам. Ну, конечно, за здоров'я. Звичайно, ж, успіха і професіональне цинське помощі не дай Бог, хто то случиться. Саме лучше пожелання дуже дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях був Дмитро Майцев, заступник директора інституту імінології та алергології. І дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Наш ефір рано вранці продовжується. Будьте здоровими, залишайтеся здоровими і піклуйтеся самі про своє здоров'я. Адже нам треба насолоджуватися життям. А ефір продовжується, залишайтеся з нами.